ощущения страха не было вообще. Тогда ж было просто. Захотел и сделал. Частное телевидение, какой-то капитализм какой-то. И вот такое было Рубилово. Ты там что несешь-то? Я с тобой не согласен. Ну, за спрос же не бьют у нас пока еще. Я там тебя закопаю, убью и так далее. Бывает по любви, бывает за деньги. Понятно, что идет определенное как бы наступление на свободу слова. Бессовестные, циничные. Точка. ФСБ крайне мстительная организация. Был край непуганных журналистов, стал край напуганных. У нас либо история Ирины Славиной, либо ничего. Город Горький, бывший Нижний Новгород, стоит на Дятловых горах над слиянием Оки и Волги с 1221 года. Само, как это можно назвать, семантическое звучание «горький», но всегда носило некий горький оттенок. То есть неужели здесь жизнь такая горькая, что хуже, чем у всех в России? Но это было не так, она была такой же. Я в 1986 году пришел из армии, армия меня сделала таким окончательным антисоветчиком. Тут уже совершенно страна другая. Ощущение какого-то вот солнышка, вот как сейчас мы стоим, солнышко, птички поют, ты молодой. Это было живое на самом деле. Это развал страны шел. Дисциплины никакой. Курить было нечего. Есть было нечего. Я свое начал работу, вот я начал искать вот то, чего нету. То есть глава города занимается едой и сигаретами? В тем временам, да. Конечно, когда приходишь в магазин и видишь кильку в томате и водку, ну, это, в общем-то, не очень здорово. Вот. Проблема была купить сигареты. Был, в общем-то, и голод, и, собственно, нечего было надеть. Вот я прекрасно помню это время. Мы все помним это 90-92 год, вот этот весь период, когда стояли в очереди за колготками, переписывая номер на руке. Дети в школу не ходили, они собирали бычки и продавали их. Подрабатывали на бензоколонке. У нас ценники переписывались. Ты утром идешь в магазин, по одной цене покупаешь, вечером приходишь в другой. И те вопросы, которые задавали журналисты, они были как раз адекватны тем проблемам, которые были на самом деле у людей. В нашем чудесном городе Горьком было 3 газеты. «Горьковская правда», «Горьковский рабочий», «Вечерняя городская газета» и «Ленинская смена». Тиражом в лучшие времена, по-моему, 147, что ли, тысяч экземпляров. Вот, кстати, это была газета, которую читали. Я начала работать журналисткой, был еще цензор. Я совсем не знала, что ждет там за углом. Мне никто никогда не диктовал, о чем писать, как писать. Ты знаешь, репортер – это шикарная профессия. Это ведь я не пропагандист была. Это у нас отдел агитации и пропаганды был, промышленный там отдел сельской молодежи, там еще что-нибудь. Они бегали в обком, какие-то задания там получали. Ты не поверишь, я в обкоме не была комсомола ни один раз. Вот пока работала в ленинской смене. Я-то была однозначно звезда. Потому что музыкальная среда была, рубрика очень востребованной. Когда я приходила на работу, меня ждала вот такая гора писем, и кем я еще могла себя чувствовать, как не звездой. Как я рассказываю своим студентам, я была вроде Ксении Собчак, только без телевидения, а чисто на печатных изданиях.
Я помню эти свои старшие классы в конце 80-х, когда только-только открылись все информационные шлюзы, я все это жадно впитывал. Это даже помешало мне поступить потом сразу на дневное отделение вуза, потому что рассказывать на уроке истории все, что ты почерпнул в перестроечных газетах, это было довольно опрометчиво. На волне перестройки, гласности, изменений всего, я не знаю, вы, наверное, помните, как мы кидались к телевизору, мы смотрели новости такие-сякие, мы смотрели «Час пик», мы еще там что-то придумывали, появлялись, опять же, я не знаю, куча всего, каких-то совершенно невидных раньше программ. Дело было не в людях, которые пришли, дело было во времени, которое требовало информации, поданной в другой совершенно форме, без лозунгов, без приукрашивания такого. Мы хотели прочитать, услышать, увидеть о своих ровесниках, которые нашли себя в этом изменившемся мире. Сегодня я веду свой второй репортаж для 10 канала со съезда России. Я все-таки очень ждала этих времен, когда можно будет так свободно говорить то, что думаешь, влиять на людей. И эфира было очень много у меня, и нижегородского, и всероссийского, и меня поражала ситуация, когда все, что я считаю нужным, я могу выдавать в эфир на многомиллионную публику. Зачем вдруг он понадобился в неочередной съезд России? Борис Немцов, уж не знаю, как себя представлять, член комитета по законодательству, физик. Я думаю, что этот съезд мне нужен. Дело в том, что основные законы мы уже приняли. Конечно, был у меня любимый телевизионный герой, это Борис Немцов, который олицетворял собой все эти надежды. Он тоже был веселый, позитивный, мы верили в лучшее. Было желание перемен. Такое было на самом деле. И поэтому те политики, которые отвечали этим желаниям, они становились очень популярны. Уже даже и наукой стало трудно заниматься, понимаете? Сейчас наше будущее и наша судьба, они, как ни странно, в политической жизни, хотя многим уже просто это надоело. Он был востребован в определенное время определенными кругами, да, потому что требовалось что-то новое, да. И это была ставка действительно Бориса Николаевича на молодых, в том числе и Немцова. И как депутат он проявил себя с очень хорошей стороны, почему я и подписал указ о назначении его главой администрации. Я ему верю, что он пойдет демократическим путем. Дело в том, что придется проводить непопулярные меры. Мы столкнемся с проблемой экстренного обеспечения продовольствием, стремительного роста цен, который уже начался, впрочем, возможной безработицы и так далее. Мне очень памятно почему-то, начало 90-х. Наверное, это было связано с тем, что все-таки у нас был яркий губернатор, который не боялся журналистов, не боялся говорить открыто. Он брал именно журналистов, я это слово в кавычки беру, брал, они его уважали за то, что он был открытый. Он не уходил от острых тем, он отвечал на все их вопросы. Я никогда не слышал, чтобы Борис говорил без комментариев. Такой красивый парень. Ты что, ты не видел? Девицы все время охали-ахали, молодые журналистки около него. Понятно, что там они около него крутились. Он каждый комплимент отвесит, там по головке погладит. Он был любимым телевизионным героем не только для меня, но и для Лысенко, и для Попцова. И это было наше такое согласованное решение, что надо больше показывать Немцова, его мнение. Он такой был яркий, он так хорошо думал в кадре. Михаил Сладков, мой любимый оператор, с этой тяжеленной камерой, он готов был за ним идти просто, я не знаю, километры, просто его снимать. Потому что, конечно, красавец и умница, было интересно. Два вопроса можно? Здравствуйте. Телевидение. Очень приятно. Чего тут делаете? Работаем. Чего тут в нашей деревне делаете? Работаем. Да? Хорошо. Конечно, Борис Ефимович потом стал и формальным, и неформальным лидером области, а может быть где-то и страны. В это время пришел в свое время
и с тем багажом, который это время требовало. Я очень много слышал о вашем губернаторе. Он становится все более известным в мире. Он побывал в Лондоне некоторое время назад, и он один из лидеров России, который развивает реформы. Есть чудесные кадры времен путча 93-го года, когда Немцов со своей командой, сидя в Нижнем Новгороде, по телефону диктовал, что президент должен сказать, чтобы предотвратить кризис. От расстрела Белого дома это все равно не спасло, но факт показательный. Я являюсь президентом, действительно. Но во имя сохранения спокойствия в стране, записываю прямо, во имя сохранения спокойствия в стране, я предлагаю вам, уважаемые народные депутаты, немедленно объявить дату выборов президента и парламента. Ну вот видите, тут же умные люди сидят. Мы хоть из провинции, но не полные идиоты. Быстро формировалась та, что называется, команда правительства. Не та, что вот сейчас это называется, а тогда команда правительства из людей, которые были с идеями, либо показали себя приверженным каким-то идеям, отвечали каким-то принципам, которые, безусловно, были у Немцова. Боря очень сурово со всех спрашивал, он же либерал был типа в душе, но как начальник-то он был начальник. Да, я из советского времени. Я был приучен к тому, что раз начальник сказал бурундук, птичка, значит птичка, ты, журналист, должен это писать. А оказывается, нет, есть совершенно другая жизнь. И это пришло не сразу, но я быстро переосмыслил. Это школа времени. И школа, конечно, Бориса Ефимовича Немцова, но в первую очередь школа времени. Он всегда произвел впечатление крайне коммуникативного человека, очень гордился тем, что типа вот там в свое время, когда я был губернатором, ко мне типа журналисты заходили и дверь ногой открывали. Действительно ждали в приемной Немцова, и он обещал выйти, и они вот такие вот сидели, ульяновские журналисты, ну, какие-то такие спокойные, ну, без задора, как бы, ну, вот сейчас там такие выйдет, человек скажет. И были удивлены, что никакой аккредитации никто не спрашивал. И говорят, вы действительно вот так вот можете прийти и подождать, пока выйдет, и они скажут, да, ну, даже по-другому и не можем. И они вот и назвали вас, вы крайне пугнух журналистов. Главное – это реализация принципов. И это действительно реализация принципов, которые сейчас не модно говорить, это принципы свободы. Я говорю, свобода слова. Ну, это расхожая фраза, запущенная Немцова, о том, что Нижегородская область – это крайне пуганных журналистов. На самом деле это так и не так, потому что и тогда он выделял каких-то журналистов, а кого-то не выделял. Я не была в его команде. Я не была среди непуганных журналистов. Я была, как всегда, в оппозиции к власти. Это работа журналиста. Это то, чем журналист должен заниматься. Даже такому красивому губернатору, как Борис Ефимович Немцов. Это он не был мне близким другом. Мы очень часто раздражали друг друга. Он был мне, наверное, партнером по превращению страны в другой. Мы были партнерами по превращению страны в какой-то другой другое устройство, другой миропорядок. Мы в этом совпадали очень, и мы оба могли на это повлиять. В 90-х это было все достаточно просто, да, потому что, ну, был, как помнишь, достаточно свободный проход в областную и в городскую администрацию. Можно было заглядывать, ну, во-первых, начинали знакомиться с людьми там при подготовке каких-то материалов, а потом можно было заглянуть в кабинет, поздороваться, чаю, кофе попить, разговоры поразговаривать, ну, задать нужные тебе вопросы. То, что мне рассказывали коллеги, когда я начинала работу, у меня прям поднимались брови в удивлении, потому что я с этим не сталкивалась, мне это было незнакомо. Да, мы ходили в правительство, так же, как мои коллеги, но общаться можно было только или на официальных каких-то совещаниях, мероприятиях, или вылавливая министров или там заместителей губернатора в коридорах. Я могу вот сейчас журналисту... Нет, я сейчас тоже не откажу, я сейчас депутат. Но если вот я не был бы депутатом, а рядовым, я бы сказал, мне не хочу с вами разговаривать. А когда ты представитель власти, будь любезен, ты рассказывай. В Нижнем Новгороде. Ну, видите, примерно
Она равняется обстановке в Саратове. Мы очень много вопросов решили. Я думаю, что надо будет устроить пресс-конференцию. Просто их так много, что об этом надо подробнее рассказать. Никаких задач не ставилось, просто мы старались быть открытыми. И вообще-то говоря, понимание роли public relations приходило в наше время. Да, и это сейчас, что такое public relation? Это рождение смыслов каких-то. А тогда они рождались сами собой, жизнь подсказывала. Как это можно назвать одним словом? Мы открывали новую страницу, потому что тогда и средства массовой информации получили новый импульс, поскольку первый закон, один из либеральных и демократических законов был закон о печати. Я вообще было первое независимое информационное агентство в России и первое частное предприятие в Нижнем Новгороде. Да, Нижний Новгород, да, уже Нижний Новгород. Да, я всегда пионером была, господи, у меня всегда все было впервые. Вот, между прочим, независимая газета выходила с нашими статьями. Российская газета, первый номер выходит. Редактор снимает колонку новостей, своих там московских, и ставит колонку наших новостей. Исторический момент абсолютно, ты представляешь? Денег не давало это, конечно, никаких абсолютно. Но гордость, что мы принимаем в этом участие, что мы партнеры, что мы вот с ними говорим на одном языке. Знаешь, как это было здорово. Я никогда ничего не писал в газеты, а мой хороший знакомый оказался в компании, которая задумалась над изданием экономического еженедельника. Тогда же было просто. Захотел и сделал. Вот. И в свой отпуск, я тогда работал в пединституте, я пошел туда, мне дали задание отредактировать что-то. Что-то отредактировал. После этого мы начали придумывать газету, которая впоследствии, по-моему, в начале октября или в конце сентября 1993 года вышла. Называлась она «Капитал». Вот, издавал ее агентство «Курсив» Андрей Ершов. Ну, а я вот так, ничего не написавши, сразу стал главным редактором. А газет в ту пору расплодилась просто несчетно немерено. Стали появляться какие-то удивительные совершенно издания, стали появляться телекомпании. Радио тогда меня как-то не очень трогало, хотя я готовила первых рекламных агентов для Европы+. Что касается радио, вообще в Нижнем Новгороде, это какая-то удивительная история, она не очень вписывается в медийную историю, да, то есть все в 90-е, опять же, в формате каких-то чудес происходило. В издательстве «Курьер», где я тогда работала, были постоянно какие-то тусовки очень таких творческих, заинтересованных людей. Каждый день приходили неизвестные люди, предлагали какие-то проекты, которые реализовывались условно в течение недели, например. С радио получилось именно таким образом. Сказали нам коллеги, что есть технический перерыв на Радио России с 2 до 3, и, соответственно, если мы хотим, то мы можем его занять. Вот, собственно, вот так получилось радио с точки зрения технической. А с точки зрения креативной, вот все, кто собирался, распевал приятные напитки и говорил о будущем, вот все создавали это. Да, в 93 году, ровно 30 лет назад, в Нижнем Новгороде появилось частное телевидение. Историческое событие, ну, по крайней мере, для меня, тогдашнего 20-летнего парня, точно историческое. Здравствуйте, вы смотрите новости телекомпании «Волга». Меня пригласил на телекомпанию «Волга» работать мой преподаватель истории и журналистики Александр Резонтов. И в декабре 93 года я был свидетелем того, как на «Волге» вышел первый выпуск новостей. А уже в начале 94-го меня по спартанской системе бросили в эфир. Выплывет, не выплывет. Вроде поплыл хорошо. Добрый вечер. Я пришел на телестанцию сети НН, она занимала одну комнату, метров 40 квадратных, это было на телецентре, где-то за архивом. Было, по-моему, одна монтажка, было пара компьютеров, была Марина Горева и Леха Успенский, которые делали Нижегородскую ярмарку, этот канал, с которого сети начинались. И мы начали делать утреннюю программу. Кстати, в общем, из этого выросли как бы новости.
Здравствуйте, в эфире новости. У меня вот приехала мама, она так гордилась, что я учительницей стала. И когда я сказала, что я хожу на частное телевидение, она сказала, что такое частное телевидение, какой-то капитализм какой-то вообще. Это все для человека советской системы, который родился в 1940 году, звучало вообще ужасно. Вот я сейчас вспоминаю, это же ужас. Мы первую программу Саши Резунтова «Спорт Тайм» записывали у нас дома. Значит, Саша на листочке А4 нарисовал заголовок программы, мы булавочками к ковру приклеили, и, значит, Тимур Асланов снимал, я писала там какой-то текст, Саша там зачитывал. Считали полностью, что это абсолютно такой новый креативный подход. Да? Это было, конечно, очень смешно, но, видимо, это нужно было пройти. Ну, на коленке, реально на коленке. Мы ночами работали, потому что нужно было делать новости на утро. Есть еще одно архивное видео, когда Немцов приходит к нам в Ньюсрум, чтобы поздравить нашего корреспондента Иру Китаеву с днем рождения. Интересен не только сам этот факт, но и то, в каких условиях мы тогда работали, потому что Ньюсрум — это, конечно, громко сказано. Ты должна взять любого, с кем ты хочешь. Любого? Из всех присутствующих? Не, у меня просто полвосьмого. Такое, конечно, не забывается, вот, особенно когда есть видео, которое можно пересмотреть. Мне сказали, что у тебя настроение плохое. В чем дело? Тебя кто-нибудь обижает? Не, серьезно. Это как раз было то время, когда мы, в общем-то, жили на работе, вот. Журналистика для нас была образом жизни, вот. И когда выдавался выходной, мы, как правило, тоже приезжали на работу, не зная, чем занять себя дома. Мы реально ревностно все время относились, ну, я знаю, что мы к Волге, Волга к нам, там шел вечный спор, собственно, а кто же первый был? Потому что юридически вроде как бы телекомпания «Волга» первая оформилась. Фактически сеть всегда считали, что в эфир вышли они первые, а не «Волга». Какая у нас была конкуренция? Это же невозможно сегодня представить нынешним журналистам. Идет выпуск новостей «Волги», а мы параллельно смотрим, что у соперников в эфире, сравниваем, критикуем сами себя, торжествуем, если что-то лучше получилось. Доходило до того, что мы слово «кстати» перестали употреблять в своих текстах. И уже тогда было заметно, что «Волга» стремится быть более такой профессиональной чисто внешне, а сеть НН, программа «Кстати», стремится к народности, быть ближе к людям. Тогда же борьба за эксклюзив была, да, и самое классное тогда было то, что действительно кто первый расскажет о каком-то событии. И Пистон Лермонтов вставлял в большей степени даже не за рейтинги, а если мы что-то профукали. Он, смотрите, у них там это вышло, а вы там... Ну, то есть это классно же. Было видно соперничество между телеканалами. Ну, это называется, видимо, борьба за аудиторию. Вот. И было видно, что да, борьба есть, а борьбу можно осуществлять только посредством ярких личностей, ярких лиц. Мне кажется, на том фоне, на фоне, так сказать, отсутствия альтернативы, это был, конечно, глоток свежего воздуха, безусловно. И все придумки, которые тогда были, вот они отличались этой настоящестью, да, искренностью, желанием, не знаю, не себя прославить, а рассказать что-то интересное, желанием новой событийности. Вот в чем дело. А наша Горьковская, Нижегородская, мы его еще привычки долго Горьковской называли, телевидение было настолько интересным, что когда я приезжал, например, в Москву, меня там все спрашивали, ну как там у вас, ну что там у вас? Потому что телеканал «Понедельник», где блистали Глубош Филастов, уже был известен. Уже все знали про Волгу, про Илюху Новикова с клуба «Калуга» и про красотку Иру Довину, значит. Все знали про сеть ТНН, которые необыкновенно там свелы и творят черти что, и вот появился вечер трудного дня. Каждый вечер – вечер трудного дня. Здравствуйте, как всегда, ближе к полуночи. С вами программа «Происшествия. Вечер трудного дня». С хроникой происшествий уходящих суток вас познакомлю я, Александр Дёмин. Я так уж получилось, что по криминальной и по происшествиям теме был впереди всех. В лихие 90-е столько много происшествий было, что не происшествие, то трагедия. И у нас в каждом репортаже действительно и погибшие, и пострадавшие были. И вот нас прозвали «Вечер трупного дня». Много проектов было, на самом деле, которые выросли на базе «Вечера трудного дня». И много журналистов через эту программу прошли. Ну, мы, конечно, были молодая шпана. Мы считали, что
все вот эти вот сторожилы нижегородского телевидения, еще горьковского телевидения, это такие мастодонты, которых мы, безусловно, очень скоро сделаем. А сами еще на тот момент практически ничего не умели. Учились по ходу. Но факт остается фактом. Нижегородское телевидение в те времена смотрели больше, чем федеральное. Лерман ввел систему, когда на стене в компании еженедельно вывешивались рейтинги. Тогда это ТНС Gallup Media называлось. Там висели рейтинги сетей, или висели рейтинги Волги, и еще висели рейтинги ННТВ. Потому что на тот момент времени, надо отдать должное, все-таки компания была суперская. И я на самом деле из-за нее и пришел. То есть, там, я когда увидел все это, мне очень понравилось. Вот. И вот такое было Рубилово, и на самом деле мы оценивали уже по рейтингам. 31 декабря, Новый год, это главный российский праздник. Уже к этому моменту собирались люди за столом, уже стояли всевозможные салаты с майонезом, уже открывали шампанское. Но отца это все мало волновало, потому что он просто был буквально приклеен к экрану и слушал, что там Резонтов рассказывает про итоги года, потому что, в общем-то, все эти итоги так или иначе были связаны с моим отцом, с губернатором Нижегородской области. И отвлечь его от этого занятия было невозможно. Все районы области будут принимать нижегородское телевидение, причем такого рода мощных передатчиков в стране не существует по областям. Мне кажется, что люди должны видеть, что у них происходит. Людям гораздо интереснее то, что у них происходит на соседней улице, то, что происходит у них в городе, у них в поселке, чем даже то, что творится в Нижегородском Кремле, и уж тем более в Московском Кремле. Борис Ефимович где-то, наверное, это, я не помню сейчас, какой год был, уже 94-й, наверное, получил для сетей лицензию тогда на частотах НТВ. И вот уже тогда, когда, сети получили полный канал, переехали на Бекетово и очень долго там находились. Губернатор лично очень много сделал для развития нижегородских средств массовой информации, поэтому ничего удивительного нет в том, что когда мы говорим о развитии СМИ, мы говорим о взаимодействии журналистов с властью. Потому что без политики, без выборов 90-х годов никакого развития просто не было бы. Смотрите, сеть НН у нас ассоциируется с депутатом Госдумы и позже мэром Нижнего Новгорода Вадимом Булавиным. А телекомпания «Волга» — это Светлана Аркадьевна Колчинская, профессиональный журналист и человек с гигантским опытом, с гигантскими связями в коридорах власти. Наша журналистика, она должна быть востребована, потому что журналисты должны служить обществу, народу и прочее. Политическая кухня, ты знаешь прекрасно, это проект появился, потому что Светлана Аркадьевна Колчинская была. Потому что мы с ней были в очень добрых отношениях. И я в очередной раз к ней пришла, и стала высказывать претензии по политической части. Она сказала, иди, покажи, как надо. Я пошла в студию, показала. Вечером это уже было в эфире. Я все время вспоминаю, когда меня пригласили быть субкором немецкого телевидения, это было где-то в 93-94 году, они сразу сказали, что любые сюжеты, кроме политики. И я вдруг поняла, что у меня все сюжеты о политике. Я поняла, что мы перекошены в эту сторону. Есть люди, без которых ничего бы не удалось. Это моя команда, от которой никуда не деться. Это и Скляров, и Лебедев, и Гришина, и Котюцев, и Карцевский, и Бармин. Я могу сотни людей перечислить. Я вот вас только боюсь перечислять, потому что вы независимый журналист. Вступали в какие-то отношения совершенно независимые с органами управления, образования, с службой занятости. Мы сотрудничали. У нас это было какое-то нормальное такое сотрудничество. Еще, не то что популярность, как это сказать, уважение, наверное, власть придержащих, чего сейчас вообще нет. И в принципе про это забыли. И это когда тебя, реально люди, которые принимают решения в органах власти, они тебя уважают и с тобой, общаются по-человечески и на равных. Ведь что, собственно, важно знать про то время? Администрация области, которая сейчас по нынешним временам называлась правительством,
не было учредителем ни одного средства массовой информации. Это вовсе не значит, что мы там не имели влияния, конечно, потому что в это время мы были одним из основных источников информации, как и сейчас, но сейчас это просто некий флюс, потому что ничего, кроме как в правительстве, источником информации у нас быть не может. Точнее, может быть, но все заткнули язык в одно место. А тогда это было, потому что оттуда, именно оттуда, из администрации шли основные новости. По-моему, тогда областная администрация, она не нуждалась, по-моему, она не покупала средства массовой информации, потому что в этом не было нужды. Я вот, насколько помню, там Борис Ефимович, он выходил перед камерами и совершенно свободно общался на любой, по-моему, вопрос, он там давал ответ. Мы придумали программу «5 вопросов губернатору» с Борей Немцовым. Я формировал 5 вопросов, Боря на это отвечал, Борис Ефимович. И каждый понедельник в 9 утра, если ты помнишь, у него была оперативка в 506 кабинете, как сейчас помню, на 5-м этаже Белого здания. И эта оперативка тупо начиналась с разбора полетов по этим вопросам. Вот тогда я понял, что эта фигня работает. Не знаю, я, конечно, может быть, сейчас идеализирую, но мне кажется, что в те времена вообще не считалось чем-то зазорным, как-то помочь власти, продвинуть какие-то идеи. Может быть, сказывалось родство вот этих жизненных принципов и взглядов. И, конечно, никакой джинсы, по крайней мере, в нашем кругу тогда еще не было. Все вот эти вот принципы журналистские, не ноты без банкноты, принцип ресторанного лабуха, они пришли позже, уже после ухода Немцова. Да, он меня прямо впрямую просил, например, сделать кино про нижегородские реформы, объяснить людям, что это такое. И я делала такое кино по его заказу. И очень много показывала его в программе «Вести». И все считали, что у нас такие денежные отношения, коммерческие отношения. Это тоже было не так. И, наверное, может быть, даже зря не так. Но время было такое, что казалось, что вот сейчас мы будем вместе все это делать, а потом уж там разберемся. А мы же были регион реформ. И действительно, когда мы поехали в 95-м году перед кампанией Немцова в Иваново, которое произвело очень мрачное, удручающее впечатление. Слава богу, этот город сейчас нормальный, но, конечно, текстильного промысла как такового там нет. Но тогда мы приехали, мы увидели ужас. Вот это был какой-то даже не киберпанк, это был не знаю, средневековье. А мы нормально выглядели. Мы просто, у нас все тоже было как-то у нас вдоль дорог стояли турецкие шмотки на веревках висели. Но это была жизнь. А там не было ничего. Мы когда туда ехали, нам в одной из деревень говорят, а мы на автобусе таком хорошем, от администрации, автобус мягкий. Они говорят, а вы куда, ребятишки? Мы говорим, вот едем из Нижегородской области. Ну, вы там с Немцовым-то цветете и пахнете. Я вам скажу, что Нижний выглядел почти как игрушка. Из Кирова к нам приезжали, как мы потом приезжали в Берлин, посмотреть, как можно жить. Вот примерно это уже, когда тут уже Борис был губернатором, все двигалось. Со мной ругаются практически все сотрудники администрации, плюс те, кто заходит в кабинеты, плюс те, кто встречают меня на улице. В магазин продукты не везут. А вы пособие получаете наше? Какое пособие? Мы не знаем, что оно есть вообще. Чего вы кричите? Я же слышу. Большая часть дискуссий – это ожесточенный спор со мной. Угу. Другое дело, что у меня есть своя позиция, естественно, а если бы ее не было, то, может быть, было бы хуже. Мы часто ссорились, спорили, и, естественно, он не хотел слушать другое мнение. По поводу той же земельной реформы, например, у нас были расхождения большие. И еще было много расхождений. Хотя были эпизоды, Александр, вы помните, связанные с выборами 1994 года, где Дмитрий Иванович, да, были сорваны выборы. И тогда, если вы помните, на самом деле вся пресса, практически вся пресса встала на сторону Дмитрия Ивановича. И мне стоило, и Немцову стоило больших усилий, не то чтобы переубедить, а скорее вернуть все это в прошлый русло. С 24 марта цены на хлеб свободные. Прекрасно. Все цены на все сорта хлеба. Это свободные цены. Дмитрий Бедняков, молодой мэр Нижнего Новгорода, очень компетентный и умеющий общаться с журналистами. Для переходного периода идеальная кандидатура. И тогда казалось, что они очень сходны с Немцовым по взглядам. Но
наверное, это только казалось, потому что, конечно, у Беднякова было на все свое мнение. Да, я тебе обещаю. Вот Я послушай, этого не скажу. Что я тебе говорю? Вот как раз, чтобы А он все снимает. И вот в марте 1994 года, за день до выборов мэра Нижнего Новгорода, кстати, первых всенародных выборов мэра Нижнего Новгорода, снимается немцовский кандидат Евгений Крестьянинов, выборы становятся безальтернативными, то есть автоматически отменяются. А потом Немцов вообще увольняет Беднякова за однократное нарушение трудовой дисциплины. Надо отдать должное Дмитрию Ивановичу, он не пошел на конфликт тогда. Я помню, я пытался поймать его в кабинете на следующий день, явно после бессонной ночи. Я, такой молодой репортер, прибегаю с камерой: Дмитрий Иванович, скажите все, что думаете. А ты уверен, что тебе это нужно? Ну как же, рассказывать надо об этом, обо всем. А руководство свое спросил? Нет. Вот иди и узнай. Тогда я понял, что, конечно, у нас свобода слова, но до определенных границ. Настоящий такой упертый мужик, он не хотел признавать никаких своих ошибок. Должно было пройти время, чтобы он их сам признал. И сам протянул руку Дмитрию Беднякову. Тогда мы учились договариваться. Надо было учиться быть бюрократом, надо было учиться быть новым бюрократом и в это время делать что-то новое, и опираясь на этих людей. В этом смысле нет ничего удивительного, что могли возникать вот такого рода случаи. Были ли звонки из администрации губернатора с рекомендацией что-то давать или что-то не давать? Я могу честно сказать, что никогда этого не было. Я вот эту историю там звонил лично Боре Немцов. Мне Боря Немцов лично никогда не звонил. Немцов в этом смысле, да и Скляров, наверное, тоже Иван Петрович, они прекрасно понимали, что ты делаешь свою работу. И твоя работа, она ничуть не хуже и не лучше, чем их работа. Есть что рассказать, на самом деле. Ощущения страха не было вообще. Наверное, оно пришло позже. Огромное количество таких эпизодов было. Лично со мной был эпизод 93-го года, августа. У нас была возможность вывести «Голос Америки» в эфир, потому что они были нашими партнерами тогдашними, подарили нам какие-то бэушные пульты. Вот, значит, и завели сигнал на один из каналов. Ну, я и вывела, естественно. И через какое-то время пришел ОМОНовец с собакой. Ну, нормальный мужик с овчаркой. Овчарка положила лапки на пульт. Парень сказал: извини, но мне придется сидеть и смотреть, чтобы ты не выводила этот вот канал. И мы сидели с ним. И я не знала, что мне дальше делать, и сколько мы будем сидеть и так далее. В общем, в конечном итоге я его как-то там уговорила. Мы, значит, условно поменялись с другим ведущим. Парень вошел в положение. Но это была обычная история. Цензуры не было никакой. У нас есть совершенно потрясающий закон о средствах массовой информации. Вот. И не было того, чего много сейчас. Я вот сейчас, когда общаюсь с коллегами, которые остались вот в СМИ, в печати, я думаю: господи, я бы, наверное, сегодня не смогла выпускать газету. Было что снимать и было что показывать. За этим всем была искренность. И никто тебе не обязывает, и пресс-релизов заранее не шлют. Каких-то там, в которых уже все сформировано, как надо сказать. То есть едешь и можешь вообще не писать, то есть не снимать. Можешь там сделать так, как хочешь. Были люди, которые критиковали, да, там постарше, да. Но мне кажется, мы еще, вот многие в силу молодости были настроены на какое-то именно участие в этом во всем. Но я вот не согласен с тем, что люди не критикуют меня. Вы «Советскую Россию» почитаете? Да. Так, для разнообразия, знаете, перед сном. Сижу в кабинете, занимаюсь своими делами. Звонок: Иван Петрович, зайди. Захожу. Перед ним лежит «Советская Россия». Он показывает мне. Читал, а там вот как раз чуть ли не полосный материал, где там вот администрацию области там, и вот за эти реформы, ну, в общем, с разными словами. Так он задумался, еще не отпуская меня, посмотрел туда, в сторону окна и сказал: слушай, может, ему чего надо? И через несколько дней этот, собственно, корреспондент «Советской России» устроился к Гальянову, Вячеславу Гальянову, в Нижегород хлебопродукт, ну, типа пресс-службы или типа там вот пиар-службы. И как отрезало. Никаких материалов «Советской России» нет человека. И я подумал: все, я тут понял все величие Ивана Петровича, который прекрасно понимает психологию людей.
Как информационное поле, Нижегородский регион один из наиболее развитых в России. Это выражается прежде всего в происходящем в 90-е годы бурном развитии средств массовой информации. Если в 1991 году в Нижегородской области выходила 21 областная и городская и около 50 районных газет, то в 1996 году 47 областных и городских газет и 52 районные. Огромные перемены произошли за последние годы в нижегородском теле- и радиоэфире. Так, если в 1988 году в области была одна телестудия ННТВ с объемом вещания около 2 часов в день, то с января 1997 года здесь на 6 местных каналах работают 7 телекомпаний, из них 4 в метровом диапазоне. Социолог Сергей Борисов, 1999 год. Наше поле медийное, оно было такое огромное, ну вот сейчас, наверное, даже невозможно представить, что создался куча глянцевых журналов, что выходила, например, газета «Светская хроника». «Светская хроника» о нашем городе, что было много всего. Было очень много дискуссий, было очень много каких-то, столкновений каких-то идей, но это не были, не было, то есть такого, как пропаганда, цензура, самоцензура, такого тогда вообразить было невозможно. На самом деле, вот журналистика была очень востребована. Это был тот товар, который продавался мгновенно. Люди подходили к киоску и покупали там ленинскую смену, какая она была, там плюс или не плюс. Они покупали «Дело», которое потом стало новым делом. Они покупали «Биржу», еще там миллион газет. Выходил понедельник, который был дайджест. Вот, и этот дайджест был очень востребован. А раз это востребовано, там вообще в журналистике деньги были, именно поэтому там было много мужчин-журналистов. Тогда, в 99-м году, я был так или иначе, инкорпорирован в это. Вот я пришел, и из-за того, что я хорошо писал, много писал на самые разные темы, и вот этот холдинг «Дело» тогда существовал, где была газета «Дело», газета «Монитор», ряд там других изданий. Вот. Они сказали, конечно, взгляды у тебя, конечно, диковатые, но пишешь ты хорошо и много. И я стал там работать. Я вообще долго не мог назвать себя журналистом. Репортер, да, ведущий новостей, да. Мне казалось, что журналист — это что-то особенно почетное, что-то высокое. Вот в газетах было больше журналистов. Но, кстати говоря, у нас тогда было забавное перекрестное опыление между телевизионщиками и газетчиками, потому что мы были быстрее, мы какие-то темы брали, а потом газетчики их подхватывали, копали глубже, и мы, уже читая газеты, понимали, что мы какие-то темы не выжили досуха и возвращались к ним заново. И мы ведь сами внутри цеха относились совершенно иначе друг к другу, чем сейчас. Я помню, как я приезжала на телецентр. Ой, я так любила. И вот проходят люди, и все знакомые, и все свои, и всем радуешься. Это было какое-то совершенно необыкновенное счастье. Ластов, Блудышев, Резунтов, Малокин, Зверева. На Волге была прекрасная собрана команда. Я помню, на сетях НН там тоже, соответственно, там люди искали новый формат, там, да, уходили там в 600 секунд, там, Невзорова, в этот формат. Но если эти вещи, которые произносятся этими журналистами, они разделяются обществом, людьми, то да, они становятся своего рода звездами. Есть такая народная популярность. Когда ты действительно приходишь на рынок, и тебя знают, узнают, там по имени называют, и ты офигеваешь. Да? Я, честно говоря, до 30 лет у меня не было машины. Я достаточно поздно пришел на телек, но тем не менее, я где-то года 2-3 ездил на работу на автобусе. И я понял, что с этим пора заканчивать. Вот она популярность. И пришлось на самом деле покупать машину не потому, что я там пафосный какой-то чел, просто ты пока едешь, тебя достанут. Слушай, это было так прикольно. Они же люди подходили совершенно искренне, брали автографы, потом уже фотографировались, просто именно искренне, и нельзя было к этому привыкнуть. Потому что, каждый раз это как-то или смущало, или даже радовало. Это не слава была, а какой-то именно такой контакт.
которого, может быть, раньше никогда и не было. Году в 96-97 вообще не возникало вопроса, почему ты выбрал профессию журналиста. А что, есть что-то интереснее, престижнее? Да, денег было мало, но деньги были не самым главным. Хотя я позже уже узнал, что для некоторых журналистов работа тогда была достаточно денежной. Но я ценил то, что за деньги особо не купишь. Вот как раз этот самый информационный конвейер. Вроде бы каждый день одно и то же, но при этом каждый день новые впечатления, знакомства, эмоции. И ощущение свободы, ощущение того, что ты делаешь что-то очень важное. Все это начало меняться позже. Сначала Немцов ушел в Москву, а потом вот их долго тлевший конфликт с Андреем Клементьевым привел к тому, что в Нижнем убили демократию. Довольно быстро я заметила, что он устал быть в пределах одной области и что ему хочется уже другого масштаба. Я не была удивлена, когда он уехал в Москву. Согласился? Нет, ну я не знаю. По-моему, совершенно просто. Его задавят. Я честно говорю, его там задавят. До конца не могу оценить степень влияния московских интриг. Абсолютно не владею ситуацией с аппаратом. Абсолютно никогда не работал под началом какого-либо человека. Я скорее была разочарована тем, что он никого не подготовил, никого не оставил. И пришел Иван Петрович Скляров, очень хороший человек, но человек совершенно других взглядов и совершенно другого масштаба. А первое, что пришлось сделать Борису Немцову в должности вице-премьера правительства страны, это приехать к Андрею Клементьеву на суд. Никакого отношения к уголовному делу этот вопрос не имеет. Отвечать я на него не буду. С 1995 года когда-то хорошие друзья Немцов и Клементьев стали злейшими врагами. Борис Немцов обвинил Клементьева в нецелевом использовании кредита, взятого под поручительство губернатора. Я думаю, что пришло время просто уже приводить конкретные факты. Знаю, чего боялся Борис. Он мне это говорил всегда. Он боялся, что кто-то его подставит в плане коррупции. Вот этого он боялся. Поэтому всегда счета, налоги, все эти квартиры, в которых они жили с Раей, я просто через жену все это знаю. Он чрезвычайно к этому жестко относился. И когда деньги, которые он дал Клементьеву для того, чтобы построить судостроительный завод, вдруг оказались вложены в казино, то для Бориса это был просто кошмарный удар. Удар по его репутации. Поэтому это он не простил совсем и не мог простить. Это дело о Новоажинских миллионах 2 года шло фоном ко всем событиям нижегородской жизни. А в апреле 1997-го случилась сенсация. Судья Садомовский оправдал Клементьева по всем статьям, кроме одной, и назначил срок, который тот уже отсидел в СИЗО. Андрей был освобожден прямо в зале суда. Спасибо всем журналистам, здорово, кстати, держали все время. Они просто говорят, что я вас подкупил, но я не успел. Тихо, тихо. Андрей был из тех, кого в 90-е называли новыми русскими. Сейчас уже почти забылось это выражение. Такой слегка хамоватый, но в целом очень неглупый и обаятельный парень. У него после приговора был примерно год на избирательную кампанию. Тогда выборы мэра в Нижнем объявили, после того, как Иван Петрович Скляров ушел на место Немцова. Вот. И эту предвыборную кампанию Клементьев провел очень уверенно. Итоги выборов стали для власти полнейшим шоком. Да. Слушаю вас. Алло. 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 Да, номер участка. Так, Клементьев, сколько? Победу, давай. Ура, ну давайте хотя бы чокнемся, что вы вообще, а то прям даже сколько бокалов там давно не слышали. Ждем всех членов территориальных комиссий в офисе с протоколами. Клементьев, набравший 33,9% голосов. Следом за ним с отставанием чуть менее 3% идет Владимир Горин, 31,6%. Напоминаете данные предварительные? Ждем. Тихо. Я знаю, хорошо. Так, Элли, куда листы сдавать? Ну, такая, это, конечно, сенсация, по-моему, на весь мир. Из зала суда мэра третьего города такого, по-моему, не было нигде. Народ проголосовал за Клементьева. Надо с уважением относиться к выбору народа. Клементьев был мэром Нижнего Новгорода 3 дня, всенародно избранный мэр на 3 дня. А потом вмешалась администрация президента. Господин Савастьянов, как сейчас помню, человек, который когда-то
как символично все-таки, закрывал когда-то дверь ЦК КПСС после путча 91 года, а сейчас приехал в Нижний, чтобы, получается, закрыть Клементьево. Помогло все то же дело о Навашинских миллионах, которые пустили на новый круг. А кто может признать недействительно? Начальник, что ли? Да бросьте, я самый главный сейчас начальник. Предприниматель Андрей Клементьев, победивший на воскресных выборах нижегородского мэра, уже в среду вместе со всеми горожанами узнал об отмене результатов всенародного волеизъявления, а в четверг и вовсе оказался за решеткой. Власть не могла определить спокойно то, что во власть приходит криминал, использовал все легальные способы для того, чтобы этому противодействовать. Город тогда, конечно, реально кипел. Даже когда ты был не на работе, ты все равно шел в центр, потому что боялся что-то пропустить. Клементьеву в итоге дали 6 лет с конфискацией, и, наверное, именно тогда навсегда закрыли дорогу в политику, хотя он еще много раз пытался. Этот несчастный Андрей Клементьев, яркая личность, очень совершенно неправедно осужденный еще в советское время. Он выходит и снова сидит, снова его сажают. Вот есть такие люди. Мне очень их жалко. Это же тоже деятели 90-х. Просто они вот пришли с криминала, и их в криминал и заново вернули. После марта 98-го, мы тогда часто очень использовали эту фразу в репортажах, подразумевая, что действительно после этого марта очень многое изменилось. И вообще мы привыкли к тому, что Нижний Новгород всегда о Нижнем Новгороде рассказывали в комплиментарных тонах, а тут мы на всю страну прославились такой грязной историей. И, как показало время, не в последний раз. Ну, в общем, мое журналистское детство в тот момент, наверное, и закончилось. Вообще 90-е годы. Вот для меня лично и, наверное, для многих это время надежды. Время надежды, а надежда – это общественный оптимизм, это очень здорово. И поэтому это захватывало многих. Я не говорю, что эти надежды оправдались, и во многом оправдались. И, кстати, к сожалению, со временем из того, что удалось реализовать, очень многое даже исчезает. И вот в наше время, ну, из-за разных совершенно вещей. После выборов Клементьева, ну, на мой взгляд, произошло какое-то затишье. Губернатором был избран в 1997 году Иван Петрович Скляров, и вот Юрий Исаакович Лебедев после того, как сняли Клементьева вот, грубым образом, Юрий Исаакович, он избрался на пост мэра. Мы, ребята, из Шахуни, Горьковской-то области. У нас нету ни стыда, да ни стыда, ни совести. Он у меня был черный пиар, он начался, кстати говоря, в Шахуне. Я в Шахуне большую школу прошел. Я был подготовлен к Нижнему Новгороду Шахуньей. Дмитрий Иванович, вот это только часть того барахла, извините за грубое слово, той грязи, которую я принес. Вы сейчас публично перед избирателями готовы извиниться передо мной за то, что вы мне нанесли оскорбления в листовках, в публикациях, в роликах, которые вы крутите? Готов, Юрий Исаакович, если вы докажете, что та информация, которая здесь содержится, является неправдой. Я бы рекомендовал, поскольку я сейчас ухожу, вам не тратить государственные деньги, прекратить передачу и направить лучше на выплату пенсии. До свидания. Ну, прилетало-то мне, по большому счету, всегда, ну, 90% заслуженно. Я имею в виду критика-то. Абсолютно правильно. Но чернуха была. Была она во время предвыборной кампании. Но это такая штука, это надо свыкнуться, как с дождем, как снег идет. Когда идешь на выборы, знаешь, что там будет не только «Ой, какой вы хороший, уважаемый». Там ты получишь по-хорошему, в том числе и чернухи. Конец 90-х, начало нулевых – это такое довольно странное время для нижегородской журналистики, как мне кажется. Вроде бы все то же самое, и свобода, и отсутствие какой-либо внутренней цензуры, но вот по ощущениям нынешним не было какой-то высшей цели, что ли, ради чего все это. Ну и, конечно, первые случаи черного пиара, они тоже вот из той эпохи. Борис был тем человеком, которым, ну, можно было все, крайне пуганный журналист Нижегородской области, все знает. А дальше вот это вот как-то плавненько начали, они там, при Иване Петровиче появился человек, который начал звонить с просьбами там это не показывать, а мы там мочили Ивана Петровича по полной программе. Ну, то есть, как бы, оно все плавно уходило,
И мне кажется, что это даже, понимаешь, не какой-то там внешний цензор сработал, а в башке у людей что-то сработало. Появились товарно-денежные отношения, очевидно, на тот момент времени между компаниями, ну, медийкой и властью. Ну и, собственно, они за собой все тянут. А что вы хотите? Ну, кто платит, тот и заказывает музыку. Когда я выходила на Волге, и когда губернатор был Иоанн Петрович Скляров, он ведь тогда состоял в такой партии, в партии Лужкова, и к нам приезжали очень интересные люди. И они все были на политической кухне, конечно, непременно. Но все ли довольны губернатором, мэром, начальником своим? Все ли довольны законами? Но законы должны все соблюдать. Конечно, конец 90-х, ну, висело уже какое-то это предчувствие наступления каких-то не очень хороших времен, когда начали в конце осенью 99-го рваться дома в Москве, а я-то уже, в общем, побывав в Чечне на Первой войне как журналист и правозащитник, понимал, что официальная версия, ну, не бьется с очень многими фактами. Я честно признаюсь, что вот эти вот нулевые годы для журналистики, они, конечно, очень серьезно отличались от того, что вот сегодня мне рассказывают журналисты. Ну, то есть, я даже и не помню, что были какие-то темы, которые были для меня табуированы. Я писал о чем угодно. То есть, классическая история связана с тем, что Борис Ефимович Немцов уволил сразу 3 журналистов, которыми во всех 3 случаях был я, потому что я написал там 2 статьи критические по отношению к Борису Ефимовичу Немцову. Он тогда перебрался в Москву, соответственно, момент 2000, наверное, был. Одна была подписана Захар Прилепин, а другая была подписана Денис Никифоров. Там, да? И он позвонил там, в бешенстве там, главе холдинга и говорит, и Захар Прилепин, и Денис Никифоров типа уволь, а Евгения Лавлинского типа оставь. Вот. И некоторое время вот пришлось подписывать только Евгений Лавлинский. Прилетало, да, наверное, прилетало всем, когда Кириенко стал полпредом, и им подыскивали место, где полпредство разместить. Ну, была у меня информация из нужных источников о том, что одним из вариантов размещения рассматривается губернаторский дом, где сейчас находится музей. Вот. И по всем параметрам именно это здание подходило больше всего. Ну, я и написал заметку, после чего имел ряд неприятных моментов. Когда сюда появился представителем президента Кириенко, он стал устраивать такие посиделки среди журналистов. И это, как мне рассказывали, я ни разу там не был, но догадываюсь, как это было, он делился некими инсайдами, да. Все эти закрытые брифинги у полпреда тогда были действительно чем-то новым, таким интригующим. Тебя посвящает во что-то такое, допускает святая святых. Тогда еще вообще вот это закручивание гаек, может быть, не сильно ощущалось. Но да, роль пресс-служб различных начала расти просто на дрожжах. Когда спустя годы я увидела, что начинается выстраиваться вокруг губернатора, там, мэра, да, такой заборчик сначала, да, потом уже забор в виде пресс-службы, вот, который блюдет. Ситуация стала развиваться совершенно в другом направлении, вот, и, конечно, уже оставалось только вспоминать те счастливые времена, когда вот могло быть такое вот тесное общение с журналистов, с губернатором, когда ты мог его остановить, там, шедшего по улице, да, задать любой вопрос. Не было, что там, помнишь, турникетов, аккредитаций, как-то было все попроще в этом плане. Власть была ближе к народу, ну, к народу не знаю, но к журналистам точно. Даже, допустим, телекомпания «Волга», я помню, она могла просто прийти, сесть в кабинет, не в кабинет, а в приемную там, главы администрации города, в приемную мэра, да, он там отказывался выходить, там, они его сидели, ждали, вымораживали, там, Лебедев, по-моему, тогда, да, Лебедев, по-моему, был тогда мэром. Потом Андрей Чугунов, газета «Монитор» такая была у нас, значит, ко мне кликуха пристала, летящий лом не остановишь, который я сам сказал на пресс-конференции. Когда меня один из журналистов спросил, почему вы так уверены? И я говорю, потому что летящий лом не становишь. Уверены, что выиграете выборы.
Но эта фраза, я ее взял у Александра Ивановича Лебедя, это он мне рассказывал, когда в Нижний Новгород приезжал. И как-то город завалило снегом, это у нас такая российская проблема, зима всегда приходит неожиданно, значит, были проблемы с уборкой, и у Андрея, помню, вышла статья с заголовком «Лом застрял в снегу». Я это тоже хорошо помню. Это, во-первых, задевает, но это такая ирония, но справедливо. Город плохо убирался, поэтому... Просто есть работа. Да? Работа журналиста – это сбор и обработка информации. Пока ты ее собираешь, если ты находишься в контрах с теми людьми, которые могут тебе дать эту информацию, ты ее не соберешь. Когда ты ее обрабатываешь, на этих людей ты уже просто не смотришь. А потом стало все меньше и меньше кабинетов, в которые хотелось заходить. Потом стало еще меньше кабинетов, в которые просто пускали. Но в итоге вот входим только по специальным приглашениям. Чего сейчас вообще невозможно представить. Я думаю, господи, как же мы вообще писали газету без интернета, без Википедии? Ну как? У меня был большой советский энциклопедический словарь, который мне родители подарили на окончании университета, и был мой папа. Когда мне надо было проверить какую-то цитату, я звонила с этого телефона, или домашний, говорил: папа, проверь, вот там так было. Нижегородская интернет-журналистика началась с 1999 года, с Нижегородского телеграфного агентства. Название это информагентство получило, вероятно, по аналогии с телеграфным агентством Советского Союза, старейшим информагентством страны. Но, конечно, здесь в провинции не сразу привыкли к тому, что в интернете есть целая лента новостей о нижегородской жизни. Даже спрашивали: а вы с телеграфа? И как это у нас телеграф тут бегает с фотоаппаратом, и что у него теперь есть корреспонденты? Но, тем не менее, все привыкли к этому быстро, и пресс-службы, и в том числе руководители, начинали свой рабочий день, просматривая ленту НТА. Вообще, в 2000-е годы, может быть, медийные свободы и начали постепенно схлопываться как-то, но с точки зрения технической все было только лучше, становилось все лучше и лучше, потому что появился интернет. И вообще сам характер работы журналиста поменялся, потому что в 90-е годы кем был журналист? Это ходячая записная книжка, какой-то кладезь самой разнообразной информации, фактов, цитат и так далее. Все это постепенно забирал на себя интернет, и вообще журналист-энциклопедист – это уже скорее примета 90-х годов. Люди постепенно переходили вот от электронной почты исключительно к каким-то там поискам на вебе, да, то есть стали появляться поисковые сервера, да, Гугла еще не было, там Яндекса не было, ничего не было, в общем. Вот. И многие до сих пор считают, что вот там Исилевич, он изобрел интернет, потому что, я с этим сталкивался прям вот о себе, человек, который, значит, вот придумал интернет, потому что вот в Нижнем Новгороде все это вот начиналось там с нас, с Ильей Осиповым, и мы так популяризировали вот это вот веб именно. Интернет создал совершенно новые условия для СМИ, больше возможностей, меньше требований каких-то технических. Можно было сразу оперативно ставить все на ленту, не согласовывая, не сверяя. И времени, и подготовки требовалось меньше, тем не менее, нужно было соблюдать, конечно же, и факт-чекинг, как сейчас говорят. Все это способствовало, конечно, вот такой свободной, творческой жизни в интернет-пространстве, поэтому информагентства стали плодиться. Когда я работала в НТА Приволжье, и когда был Беслан, 2004 год, перед Бесланом была двойная самолетная катастрофа и взрыв остановки. И вот тогда мы почувствовали, что федеральное телевидение несколько иначе преподносит то, что происходит. Мы нашли в Беслане женщину из Нижнего Новгорода, которая туда приехала по каким-то образовательным делам, и она была нашим источником. Она каждый день по телефону, она давала нам телефон, мы связывались с людьми в квартирах. И когда мы смотрели Первый канал и Россию, наверное, это была очень существенная разница. Вот за эти 3 дня эти
ножницы просто очень резко разошлись. Когда мы смотрим какую-то телекомпанию, местную или центральный канал, мы же у телевизора сидим, правда? Но только ты туда не скажешь, ты там что несешь-то, я с тобой не согласен. А в интернете ты это скажешь. Все захотели стать журналистами в этой стране. Ja, iedereen in dit land wilde meteen journalist worden. Потому что стало возможно говорить все. Потому что журналисты стали знамениты, потому что журналистам верили. Ну, так и было. Это было по-настоящему престижно, очень интересно. И 5000 заявлений в мою нижегородскую школу. Ну, потрясающе. Все захотели. Наверное, это был действительно пик профессии вот начала нулевых, потому что свобод еще много, в техническом плане все лучше. Мы тогда вообще ушли большой командой с Волги делать «Вести Приволжья», то есть, по сути, помогали строить вертикаль власти. Тогда еще сущность режима была не всем понятна, и долго еще нас не трогали, потому что мы были молодой структурой. Ну а для Волги и особенно для CTNN, например, это был вообще самый успешный период. Тогда просто произошла история, которую можно... Тогда сети поменяли формат. Они кардинально поменяли формат. Когда никаких закадровых текстов, все на лайфах, все это и так далее. И этот формат зашел. То есть, вот и раздел аудитории. То есть, я не скажу, что это был формат для маргиналов, но, в принципе, вот какая-то, мне кажется, думающая часть аудитории отвалилась к Волге, а основная, большая часть аудитории шла к сетям. Вот эти вот наши пролетарии, скажем так. Рабочие районы. Да, рабочие районы, пролетарии, они до сих пор это хавают. Вот они 20 лет, 20 лет они эксплуатируют этот формат. И я цифры вижу, он работает до сих пор. У нас же тут было несколько центров силы все время в Нижегородской области, в том числе и администрация президента в Приволжском федеральном округе. В общем, там были одни договоренности, они на ходу менялись на другие. Вот нижегородская политика, кстати, этим сильна. Власти всех уровней друг с другом выясняют отношения, дерутся, разбираются. Паны дерутся, у холопов чубы трещат. Выясняя друг с другом отношения, манипулируя общественным мнением, используя информационные ресурсы, используя спецслужбы, используя суды, наконец. Суды используя, наконец, да? Каждый пытается решить свою личную проблему, забыв про то, что, в общем-то, мэрия, городская власть, областная и федеральная власть должны бороться за то, чтобы была горячая и холодная вода, строились дороги, был правопорядок на улицах. Помнишь, то ли 15, то ли 16 программ во время выборов Булавинова сняли с эфира. Но не портили их, не резали, а снимали. Это говорит о том, что все-таки Носкова, она профессионал. Вот когда я работал в «Новом деле», мы там часто огорчали же всех, кого ты говоришь, того же мэра Булавинова, допустим, писали про какие-то скандалы, связанные с тем, что ближайшие его сподвижники занимаются нелегальным бизнесом, скажем так, устраивают какие-то переделы рынка. И я помню, он по этому поводу очень обижался, что-то публично говорил. Разные были ситуации. Была история, когда в мэра Булавинова какая-то активистка прямо на оперативном совещании метнула торт, и даже этот инцидент не привел к тому, что вход в мэрию был перекрыт. Реагировать на глупость ограничением входа для людей, это неправильно. Власть отгородилась от журналистов и от горожан, но позже. Пусть не намного, но все-таки позже. А для журналистов, конечно, все больше и больше ограничений начало появляться именно в этот момент. Не знаю, может быть, я такой какой-то чувствительный человек, я кожей иногда чувствую перевелы, которые происходят в обществе. И поэтому уже тогда, в 2003 году, я работала внештатным корреспондентом для НТВ, и судя по тому, какие репортажи стали заказывать, какие брать, как редактировали тексты, я стала понимать, что
В стране тоже начинает меняться вектор, да, информационный, вот. И стала чувствовать, что невостребованно становится та журналистика, которой мы учились, да, и которой привыкли заниматься. И у меня, конечно, был план работать на телевидении, конечно, ездить по всей стране. И когда я уезжала из Казахстана от родителей, из маленького города Кустанай, где живет 300 тысяч человек, я говорила, что я еще им помашу с НТВ. Но так получилось, что к тому моменту, когда я выпустилась с филфака, журфака ННГУ, НТВ уже был не торт. Вот, и я выбрала себе в качестве специализации периодическую печать и ушла работать вот в газетную журналистику. Наверное, где-то от 5 до 10 года вот так вот. Стало очень много ограничений, и люди, которые работали в журналистике в такой вот государственной или окологосударственной, поняли, после разгрома НТВ уже, между прочим, тоже начало 2000-х, поняли, что есть определенный коридор, можно и нельзя, и что совсем не они главные, и не их мнение главное. А главное – это учредитель. Потом все очень просто. Как только поменялись первые учредители, как только от учредителя стала зависеть информационная политика, в прямой корреляции, да, то есть, соответственно, появилась и совершенно другая медийная история. Была газета «День города», которую мы сделали, и после первого номера мне сообщили, что я уволен. Поскольку это муниципальная газета, то есть там понятно, кто владелец, видимо, в подготовительном периоде я устраивал людей, а когда газета вышла, что-то нашлось другое. Ну, у меня нет никаких обид по этому поводу. Резко так бросить, конечно, это дело я не могла, поэтому перешла в выпускающие режиссеры, вот, то есть выдавала уже новости, которые делают другие в эфир. Да, уже пришло иное время, собственно, вот эти яркие лица, они ушли с телевидения. Видимо, по той самой причине, что началась жесткая цензура, и, в общем-то, люди начали уходить уже вообще, я так понимаю, с телевидения многие начали уходить, хотя, наверное, бросать профессию очень жалко, но начали уходить и зарабатывать на хлеб, совершенно другими вещами. И, наверное, это очень жаль, да, потому что вот, да, память на это время, а сейчас смотришь, все-таки это там чуточку другое. Вот, где-то чуточку, а где-то вот совсем прям другое. Когда чиновники окружили себя пресс-службой, мать честная, они же были такими чудесными собеседниками. Я многих вспоминаю, просто любо-дорого брать у них интервью, как они красиво говорили. Во-первых, изменились они сами. Во-вторых, изменилось отношение к журналистике. Вот когда в ней появилась эта сервильность, когда ее стали насаждать, когда стали ограничивать свободу слова, вот вся эта туфта вокруг, смешивать конституционные понятия и безнаказанность и разнузданность отдельных журналистов, отдельных СМИ, это бред. Но вот когда это понятие стало нивелироваться и уничтожаться. По-моему, самый последний большой чиновник, большой начальник в регионе, который мог сказать, что да, вот это наша ошибка, вот здесь там, мы облажались, не доработали. Это был губернатор Геннадий Ходырев, самый незаметный из всех, хотя он вообще стал губернатором по ошибке. Его не было в сценарии, он не должен был избраться. Ну, слушай, если так рассуждать, то Геннадий Максимович Ходырев, он и был последним нижегородским губернатором, потому что после него у нас были одни варяги. Что Шанцев, что Никитин, они же не нижегородцы. Наверное, как активный пользователь информации я начал, наверное, идентифицировать, что ли, так скажем, себя, наверное, шанцевских все-таки времен, да, это 2005 год. Очень хорошо и развитие интернета этому поспособствовало, и вообще источник информации, в общем-то, стало гораздо больше в этом плане. Было что почитать, было что посмотреть. В чем еще интернет изменил журналистику? Это в том, что чиновникам стало сложнее заметать следы.
и все их закупки, все их действия стали появляться в открытом доступе. И если же раньше журналиста кормили ноги, как говорилось, то теперь можно было, пользуясь возможностями ресурсов информационных, собрать большую базу и провести расследование, на которое подчас раньше, без возможности интернета, требовалось там недели и гораздо большие даже сроки, и куча разрешений, и куча, в общем-то, всяких там допусков. Сила-то наша в чем? Она как была, так и остается. Все, что мы можем, это подсветить, вот прям как прожектором что-то. И иногда этого там очень сильно хватает для того, чтобы кто-то плохой прекратил делать то, что он делает, а все обратили внимание и, там, не знаю, призвали негодяя к ответу или хотя бы там, не знаю, не то, что застыдили его, да, но какое-то движение началось. Не бывает такого, чтобы мы просто дали новость и никак ее не расширили, не продолжили, потому что, я не знаю, может, уже просто профессиональная деформация у нас или что. Это не расследование, просто человеку нужно дать, как мы считаем, как можно более полную информацию и более интересную. И вопросы возникают сами собой, то есть не приходится там как-то ухищряться и что-то придумывать. Как правило, если человек сказал А, нужно, чтобы он сказал Б. В конце концов, за спрос же не бьют у нас пока еще. А, соответственно, я могу задать любой вопрос, в том числе самый глупый. Правда ведь у каждого своя, мы как бы пытаемся найти какую-то вот более-менее объективную информацию, но, как там говорят, что у каждого своя правда, а истина где-то там. Власти, там, бизнес там крупный, да, то есть он не любит таких, как мы, которые какие-то вопросы неудобные задаем, в чем-то пытаемся разобраться, да, просто разобраться в простых вещах. Откуда, что вытекает, да, то есть там, откуда деньги, ЗИН, да, там, куда вы их собираетесь потратить, там, на что там и так далее. А вот здесь вот потратили немножечко чрезмерно много, да, условно говоря. Мы, вот эти вопросы задаем. Почему? Потому что они тоже волнуют людей, общество, читателей. Журналистика в районах – это вообще отдельная история. Вот, кстати, город Дзержинск, второй по величине в Нижегородской области, там вообще какое-то заколдованное место, там власть, бизнес в тесной спайке, вообще никого не боятся и ничего не меняется десятилетиями. И при этом там продолжают работать настоящие журналисты. И на свой страх и риск, но работают. Вот у нас, у нашего издания никогда не было золотого времени. У нас всегда были сложности в взаимоотношениях со властью. Они все время пытались с нами договориться, а мы все время делали свое дело так, как делали его и раньше. Почему в Дзержинске так? Я объясню почему. Потому что город маленький, да, и город был сильно опутан, и до сих пор, я считаю, это есть, некими кланами, да, то есть финансово-промышленными, финансово-олигархическими, как я это называю, финансово-олигархические группы, да, то есть группы влияния, которые, скажем, держат определенные сектора, целые сектора экономики. Наше издание власть считает оппозиционным. И не первая администрация это так делает. Я им все время говорю: ребят, мы не оппозиция. Оппозиция – это те, кто хочет завладеть властью, кто ее взять хочет. Мне ваша власть вообще не нужна. Это был 2016 год. Я уже здесь работал. Мы следили за историей строительства одного торгового центра, который фактически строился на городской земле, которая ему отошла незаконно, не совсем законно. Мы все это показали, мы все это вскрыли, а потом я 3 суток сидел в спецприемнике за непристегнутый ремень. За мной пришли офицеры полиции на выходе из зала судебного заседания. Я видел, когда мы уходили, прокурор кому-то звонил, и тут же после его звонка подошли вот эти граждане. Иди, уголовник. Я снял фильм про очень мутную историю с предприятием «Скиф», которые раздербанивали после смерти его создателя и владельца. Там завязано было все, там силовики, криминал, И это очень сильно им не понравилось. Конечная точка – это вот как раз сожжение машины.
И, естественно, они потом мстят за эти публикации, за эти разоблачения, поджигают машины, сажают там на 3 суток. То, что осталось от машины, на которой последние полгода ездил корреспондент «Дзержинского времени» Вадим Черенков. У меня даже, знаете, мою любимую собаку они избили и увезли в Смоленск за 1000 километров отсюда. Я ее чудом нашел. Угрожали по-разному абсолютно. Кто-то приходил ко мне в кабинет и прям в лицо мне говорил, что я там тебя закопаю, убью и так далее. Ну, это самое легкое на самом деле. Потому что когда ты видишь человека и смотришь ему в глаза, ну вот он я, пожалуйста. Ну, а бывает так, что ну вот угрожали, там, писали сообщения и т.д. и т.п. Как только не издеваются. Вот, реально, над Сергеем. Сергею вообще, его забили этими угрозами. Я помню, вот эту его переписку мне показывал, да, ВКонтакте, там, на электронной почте. Я, как ты с этим живешь? Какую только грязь не писали, как только не угрожали ему, его семье. Страшно все время, если я потеряю страх, то это случится быстрее. То есть там, меня убьют, засудят, посадят и так далее. Нет, бояться нужно обязательно. Тоже несколько раз выступал в качестве журналиста и интервью брал. Я во времена губернаторства Валерия Шанцева даже успел поработать в его пресс-службе. Меня хватило на 1,5 года. Ну, потому что я, как рассуждал, мое преимущество в том, что я знаю, чего хотят журналисты. Оказалось, нет, не важно, чего хотят журналисты, важно, что мы им будем говорить. Ну, то есть они обслуга, а не мы, пресс-службисты. Государство вполне отчетливо как бы всем дает понять, что курс на монополизацию телевидения – это вот курс. То есть всем дают понять, что чуваки там, вы нам не особо нужны. Кто-то возьмется описать историю телекомпании «Волга», например, да, ее извивы, симпатии, антипатии. Кто-то скажет, ну вот, а что вы хотите в условиях капитализма, да? Ну, вообще-то я хочу иного, разумеется, да. Поразительно, как по-разному сложились истории 2 главных телекомпаний нижегородских. Потому что «Волга» в итоге стала правительственной, ее слили с ННТВ, получилась такая ННТ «Волга». И, судя по рейтингам, они откусывают доли друг у друга. Ну, а телестанции сети НН нет вообще. С телевизора я ушел в 2009 году. Тогда нас окончательно сети НН перекупили москвичи, лишили фактически нас лицензии на право вещания, забрали ее себе и дали нам карман, внутри которого осталось одно обозрение «Кстати». Да, но при этом сохранилась программа «Кстати», которая сумела уйти, во-первых, в интернет довольно успешно, и часть аудитории перешла за ней туда, а во-вторых, до сих пор находит какие-то темы, которые заставляют власть реагировать. Это было и в нулевые, и в десятые, и до сих пор продолжается. Сейчас я смотрю все телеканалы, да, и считаю, что сеть НН... Программа «Кстати» сейчас. Да, программа «Кстати», она одна из тех, одна из тех программ, которые, ну, любопытны и интересны зрителю, а не то, что там бла-бла-бла из других телеканалов. Не хочу никого обидеть. Я не очень понимаю, как им удается, и я не очень понимаю политические взгляды, например, Александра Зудина, и не понимаю, что он думает про войну, но они каким-то образом умудрились сохранить, вот при том, что их всегда называли немного желтыми, они умудрились сохранить какую-то совершенно социальную такую направленность того, что они снимают. Когда ты приходишь устраиваться куда-то на работу, и поднимается вопрос, скажем так, ограничений формата, да, издания, как бы понимают, как бы, типа, а вот про что ты хочешь писать, а что ты не хочешь писать, а вот если бы так, ты бы стал писать или ты не так, а какие там тебе политики нравятся и так далее. И все говорят, что ну, вот мы там, каждый там директор СМИ, например, или редактор, если приходит журналист, говорит, мы независимые, мы пишем, как считаем нужным, мы все в таком духе. Но когда ты окунаешься непосредственно в работу, ты пришел в штат этой редакции, там внештатно сотрудничаешь, например, ты уже вплотную сталкиваешься, что тут как бы есть такой формат СМИ, есть такое понимание, а вот это лучше там попридержать. Ну, как бы все мы понимаем, да, о чем речь, медийщики-то. Самое грустное – это позиция руководителей. Я считаю, что у нас произошел
определенный отход от тех самых времен, когда руководители были личностями, руководители были суббрендами медиа, да, там и когда была Волга Колчинская, да, там условно Рандеву Новикова и так далее, тому подобное, там биржа Лопырина, да. Вот когда все это кончилось, мы приобрели, ну, бизнес ровный, интересный, но мы потеряли СМИ, по большому счету. И это общая тенденция, это не нашего региона. Я вспомнил еще один пример, на самом деле. Это медиа Шкулева, которые вот эти вот сеть городских порталов в Нижнем Новгороде, это ННРУ. Они используют всю официальную лексику для того, чтобы рассказывать новости. Но я очень хорошо замечал, что когда ты открываешь сайт там ННРУ или Волгоградский у них был сайт, ты открываешь главную, а там на главной среди 5 первых новостей первые 3 новости о том, как, значит, кто-то погиб в зоне спецоперации. И только по объему вот этих новостей ты на самом деле понимаешь, что в стране происходит жесть. И я так понимаю, что вот, используя эту лексику, они все равно умудрялись на самом деле отражать картину правдивую. Ну, безусловно, конечно, нас регулярно там в какой-то одиозности обвиняли в том, что мы какую-то там линию гнем, то мы там какие-то американские агенты, поскольку это был Шкулев там и компания, да, американская, да, Хёрст. То есть, эти обвинения постоянно были. И часто они были беспочвенные. Журналисты, они выстраиваются, да, их там после какого-то заседания заксобрания, например, к ним подходят там сотрудники пресс-служб и говорят, вот давайте мы вам этого подведем, того подведем, но не больше там 3-4 вопросов или регламент, не знаю, мне кажется, журналист это такой свободный охотник, который должен сам ловить ньюсмейкеров и людей, которым он хочет задать вопрос. Я думаю, что это будет понятная сейчас история, которую я расскажу, но когда ты работаешь на губернаторском канале, ты освещаешь некоторые события, которые происходят год за годом. Не знаю, там, открытие навигации на Волге, какой-нибудь чиновник это дело все открывает. Потом дальше какое-нибудь окончание учебного года, потом 1 сентября, и какие-то вот эти вот, не знаю, 4 ноября и так далее. И когда я на одни и те же мероприятия съездил 2 раз, я подумал, а мне уже как-то неинтересно как будто бы. А когда мне уже случилось вот на 2,5 года я проработал, на какие-то штуки я съездил по 3 раза, и в этот момент я понял, что это уже невозможно, я больше не могу это делать. Я уже смотрел активно «Дождь», и я, собственно, хотел попасть на «Дождь» тогда, и это было какое-то абсолютное раздвоение, потому что ты работаешь на региональном телеке, и, я не знаю, периодически ездишь снимать сюжет про коровники и открытие детских садиков где-то в рабочих поселках. При этом сам смотришь совершенно другую повестку, совершенно критическую. В итоге я на «Дождь» и попал через некоторое время. Даже в ситуации запретов, в ситуации красных ленточек все равно можно находить возможности выводить чиновников на высказывания, которые впоследствии становятся интернет-мемами. Был такой один из городоначальников Нижнего Новгорода, сегодня уже практически забытый, Сергей Белов. Спрашиваю у него, как так получается, что его дочь учится за бюджетный счет в ВУЗе. Ответ, в общем, поражает своей непосредственностью. В рамках закона Российской Федерации мы это можем себе позволить. В чем проблема? То есть это обучение за бюджетные деньги? Да. Люди сами раскрываются. Когда ты где-то копнул, может быть, не глубоко, люди своей какой-то злостью, гордыней, да и всем чем угодно, они все равно покажут свою сущность, и она попрет наружу, а тебе стоит только записывать. Депутаты снова побежали из городской думы. На прошлом заседании в отставку подали бывший глава города Елизавета Солонченко и Алексей Гойхман. Их обоих называют людьми Олега Сорокина. Сегодня новые отставки. Иван Корнилин, человек также близкий Олегу Сорокину, также бывший глава города. Почти всю жизнь он проработал в Гордуме и при этом на всю страну ославился из-за тайной недвижимости в Майами стоимостью в миллионы $. А я на пенсии, поэтому мне нужно заняться здоровьем. За эпоху Шанцева местные руководители, можно сказать, измельчали. Кто-то сидит, кто-то скрывается в других странах, на Западе, в Лондонах, Флоридах,
Кто-то вообще ушел с политической сцены, опозоренный Навальным. В 2017 году в регион пришел новый глава, молодой технократ Глеб Никитин. Думаете, стало лучше? Нет. Власть стала еще более закрытой и еще более жесткой. Люди приезжие, наверное, они не знают регион, они не склонны доверять местным журналистам, у них мало опыта общения с нами. Помнишь, раньше были вот эти, как они, темники их называют, да, как бы, помнишь такие листочки там, вот, которые через пресс-службу, что ли, распространялись для своих СМИ, да, где-то там вот ТЗ, там, технический, там, перечень вопросов, да, акценты, на чем надо сделать акцент. Мне всегда вот это было как бы вот смешно. Но сейчас же технологии продвигают, сейчас говорят, что вот ТЗ уже в телеграм-каналах, там уже есть там сеть своя телеграм-каналов, где вот как бы это ставится там задачи по освещению, правильному освещению политики, партии, правительства. Мне это, наверное, больше напоминает какие-то 30-е годы, когда вот с песней веселой, да, в общем-то, работается хорошо. Да, вот. На самом деле проблем становится все больше и больше объективно, вот, потому что и хозяйство приходит в негодность, и, в общем-то, я так понимаю, очень много бюджетных денег уходит совсем не на то, что надо. Условно говоря, если бы меня спросили, как бы ты хотел работать, условно говоря, как вот начало 2000-х, середина 2000-х, ну, про 90-е я не могу судить, потому что я не работал в журналистике. Или сейчас, наверное, все-таки я бы выбрал вот середину 2000-х. Ну вот все-таки это интереснее, это кайфовее, это более драйвово. Журналисты – ресурс власти, и журналистики нет, и вместо нее пропаганда. То есть сейчас совершенно другие отношения. У нас-то это было все по любви. Понимаешь, бывает по любви, бывает за деньги. Сейчас нет новостей. У нас есть пресс-релиз областного правительства, который в лучшем случае перепишут. Запятые там какие-то другие поставят или другие слова, а то ляпают один и тот же пресс-релиз во всех информационных агентствах. Это не новость. Мы за новостью-то бегали, на пузе ползали в 5 утра по заводам. Было время такое, что все равно нужно было начинать думать по-новому. А сейчас, если честно, я не очень часто, ну, там, по пальцам можно пересчитать, вижу молодежь, молодых журналистов, которым интересна эта работа. Ну, когда он молодой и глупый, реально он вообще не очень понимает, с чем ему приходится сталкиваться. Когда он уже постарше, он понимает, что он не осиливает на том вот топливе, которое у него было раньше, на том вот этом юношеском гоноре, не осиливает бороться с этим всем и пытаться хоть что-то сделать. И очень многие уходят на этом этапе. Они прям такие, ну, я не могу, значит, это не здесь мне надо быть, где я не справляюсь. Ну, а потом, когда человек остается, и если он понимает, как это делается, да, он способен вот причинять ту самую пользу. Если есть повод для критики, то мы обязательно будем об этом говорить. Если есть повод похвалить, то мы похвалим обязательно. Нам вообще как бы не зазорно это. Должна честно тебе сказать, что сейчас Глебу Никитину удалось сделать Нижний Новгород опять популярным местом. Мы стали цифровой столицей России, мы стали действительно по упоминаниям на 3-м месте, как мечтал когда-то Немцов, 3-я столица. У нас такая красивая сейчас Верхневолжская набережная, Нижневолжская набережная, то есть город прямо сейчас расцвел. Ты можешь сколько угодно считать себя настоящим журналистом, рассказывая о каких-то праздниках, о преступлениях, ДТП или о том, как губернатор Никитин отчитывает районных чиновников. Ну что, вы не можете порядок навести в городе? Слушай, ну как вам не стыдно вообще? Просто не понимаю, ну как не стыдно? Но не дай тебе Бог замахнуться на настоящую тему, ну, серьезную тему, которая неприятна для власти. Вот тут начинается настоящий экзамен. Ну а уж если ты затрагиваешь политику партии, тут вообще пеняй на себя. Быть журналистом сейчас – это, безусловно, служение. Это не только и не столько профессия, это не только и столько навыки, это некая моральная позиция, в которой ты стоишь. К чему должен быть готов журналист сейчас?
да, наверное, к тому, к чему должен быть готов любой порядочный человек, да, ко всему. Ну а как на нас надавить можно, да, вот посадить, допустим, за что-то, вот, что-нибудь, может быть, из пальцев высосать. Вон Роману Голунову, да, в случае-то взяли, наркотики подбросили, вот, мы тоже этого ждем, это может случиться в любой момент. Понятно, что идет определенное как бы наступление на свободу слова, попытка там взять полностью под контроль информационную всю поляну. Ну, у нас в Нижнем Новгороде, ты сам знаешь, наверное, да, что тут больше действует экономическими рычагами. Роскомнадзор замечательно исполняет команды сверху. У меня был портал «Открытый Нижний». В прошедшем времени уже говорю, потому что, как сейчас помню, конец 2021 года, звонок. Александр Владимирович, будет штраф вашему СМИ за то, что назвали девочку жертву преступления по имени и фамилии. Так все же назвали, все ее знают прекрасно. Ну вот, выборочная проверка коснулась именно вас. Окей, приношу им разрешение от мамы девочки, разрешение на использование имени и фамилии. Вроде бы отступились. И буквально через несколько недель еще один звонок. Александр Владимирович, все-таки штраф. На сей раз за наркотики. Вы не так рассказываете, как по закону положено. А штраф надо объяснить, это несколько сот тысяч рублей, практически до миллиона. Ну, то есть это мгновенная смерть редакции. Окей, приношу им пресс-релиз прокуратуры, в котором вот просто теми же словами фактически написано все то, что нам меняется в вину. Этот чиновник Роскомнадзора весь красный встает, уходит куда-то в соседний кабинет. То есть они даже не скрывают, что у них там какие-то консультации. Потом уже еду домой, звонит Александр Владимирович, все в порядке, не будет никакого дела, забыли. Но я понял, что это будет продолжаться бесконечно, что они не отступятся от моего ресурса именно по причине моей тактичности, и ушел из учредителей. Здравствуйте, я Михаил Васильевич. Я обвиняюсь в сотрудничестве с нежелательной организацией и угрозах свидетелю. Уверен, что правда рано или поздно всплывет. Немного страшновато, потому что ФСБ крайне мстительная организация. Но, с другой стороны, мне хорошо и легко, потому что правду говорить легко. Небезопасно, но легко. Я, Александр Пичугин, осужден по статье 207 пункт 1 за якобы фейки о коронавирусе. На самом деле за то, что намекнул, что РПЦ плевать хотела на все эти ваши эпидемиологические ограничения и правила. Я Наталья Резонтова, нижегородка. Осуждена по статье 236, часть 1 Уголовного кодекса Российской Федерации за, как посчитало следствие, затем суд, организацию массовых мероприятий, митингов во время ковида. Россия без Путина! Россия без Путина! На самом деле за организацию митингов против власти, потому что это были митинги в защиту Алексея Навального и против коррупции. Сначала я получила по ним 3 административки, и затем уголовное дело. Полиция, прокуратура, судьи пылают ко мне какой-то особой любовью, пытаются докопаться до каждого буквально слова, которое я пишу. У полиции, видимо, нет более важных дел, чем читать мой Facebook. У сотрудников прокуратуры, как показало предыдущее дело, тоже. Я всегда ее выделял зрительно и вот визуально, а потом с ней познакомился среди журналистов. Это напор, это просто такая бойцовская энергия у нее, это просто человек просто энергия, да, то есть я всегда думал, что вот таким именно и должен быть журналист. Ира была человек-оркестр, она ведь фактически в одиночку вывела «Козу пресс» на 2-е место по цитируемости в Нижегородской области. Но вот эти постоянные административные дела, постоянные уголовные разбирательства с теми, кто обижался на ее правду, конфликт с ФСБ, кстати говоря. А еще она очень сильно переживала покорность и вот эту вот пассивность российского народа. Достаточно почитать ее Facebook. Но было видно, что вот что-то внутри у нее нарастает. Вот, к сожалению, я так понимаю, и близкие там не заметили о том, что вот она где-то на краю и была готова на какие-то там, на какой-то крайний шаг. Журналистка Ирина Славина подожгла себя на лавочке около здания полиции. Перед этим она написала у себя в Фейсбуке: «В моей смерти прошу винить Российскую Федерацию».
Я доехал до ГУВД, там еще вот как раз еще работала следственная группа, криминалисты, она там лежала закрытая какой-то тканью там, да, и я прошел зацепление, там они еще там сами, видимо, были растеряны, то есть просто перешагнул через ленточку, пошел и увидел там Мирясов работал, вот начальник уголовного розыска у нас Нижегородского. Я что-то спросил, что случилось, как бы, ну они там, вы кто? Я говорю, я журналист, я ее знал, там, ну так вот, выйдите там потом. К ночи уже было понятно, что это именно Ира, и я была приблизительно в таком же ужасе и ступоре одновременно, как в ту ночь, когда убили Бориса. Ей было сложно одной, вот, наверное. Некому было поддержать. Не с кем было, может быть, поговорить. Вот. Если бы она обратилась ко мне, я бы с ней поговорил. Власти с силовиками сделали все возможное, чтобы убедить людей, что это был психологический срыв, потому что в это проще всего поверить. Вторая стадия понимания: Иру довели до самоубийства вот этими всеми преследованиями. Это правда, конечно, но, на мой взгляд, все-таки не вся правда. Молчать нельзя. Надо говорить, надо кричать, надо бороться. Наверное, вот, да, это вот, наверное, то главное, что она хотела сказать своим поступком. Это драма, это, конечно, драма. Вот, рана, незашивающая рана. Что тебе сказать? Это такая, как бы, у меня сложное к ее поступку отношение. Я вот не могу ее судить, просто глубоко сожалею только, что вот она решила так поступить. Ну, потому что без нее наша профессия серьезно в Нижнем Новгороде обеднела. И я до сих пор не пришла в себя по-настоящему. Ирин факел, мир изменился навсегда. И не только мой мир. Изменилась жизнь во всем этом городе. Хотя какой-то гигантский процент горожан этого не осознает. Ну, вот 22-й год показал нам, что человек предполагает, Господь располагает. На самом деле журналисты уже последние несколько лет живут по закону военного времени. Так что с вводом российских войск на территорию Украины мало что изменилось. Просто на некоторых проправительственных или правительственных газетах вдруг появились буквы В и З, а журналисты начали послушно писать на темы СВО, о наших бойцах, которые уходят куда-то защищать Родину. В общем, был край непуганных журналистов, а стал край напуганных. Ну а кто-то сознательно сделал свой выбор. И такие есть. Я оказался вновь неожиданно для себя человеком востребованным, как специалист в области телевидения, но за ленточкой. Среди тех, кто в курсе, за ленточкой это на новых территориях. Основная моя задача – это рассказывать о том, что меняется на подконтрольной мне территории в лучшую сторону. А когда наших бьют, надо вставать рядом и защищать. Вот, собственно говоря, именно такое решение я и принял, отправляясь работать, ну, как сейчас принято называть нас либералами, пропагандистами. Бессовестные, циничные, точка. Очень хотят зарабатывать деньги. Это не журналистика, конечно, мы говорим сейчас о пропаганде. Россия славится отсутствием института репутации, поскольку твоя хорошая репутация тебе ничего не гарантирует, ничего не дает. И это по-другому в Европе. Хорошая репутация тебе много чего дает и много гарантирует. Государство очень зорко следит, чтобы все ресурсы, в том числе СМИ, работали именно на прославление
всех решений, принятых государством. Потому что вы же сейчас знаете, как нас обложили со всех сторон. Там закон федеральный о блогерах, там закон о разжигании там, национальной там, розни, вражды, закон о фейках, да, ваш коллега, наш общий коллега пострадал, закон о сейчас уже о клевете, по всей видимости, ему дадут уже реальную практику в части уголовных сроков и реальных посадок. Ну, работать прям становится тяжелее, тяжелее. Мы-то живем все равно, мы варимся в своей немножко региональной каши, а так-то по стране идет закручивание гаек, там, да, наклеивание всем ярлыков иностранных агентов. Если реально отработана другими механизмами обратная связь, каким-то гражданским надзором, если реально органы, там, не знаю, прокуратуры, МВД и все остальные, там, ФСБ, ГРУ, если они работают, то, может быть, вот это развинченность СМИ и не нужно. Они рассказывают в новостях про то, как провести выходные на катке, про то, куда поехать кататься на лыжах в ближайшие дни. Какие, значит, выставки идут в музеях, какие спектакли в театрах, о том, как какую-нибудь хохлому где-нибудь делают в Семеновском районе. И я совершенно не понимаю мотивацию, зачем, почему люди там вообще интересно работают. На мой взгляд, гораздо честнее перед всеми, гораздо интереснее было бы уходить из этой профессии. Если ты говоришь про лайфстайл-журналистику, ну, это, конечно, лучше, чем пропаганда войны. Но, знаешь, есть такая штука. Когда ты рассказываешь о чем-то не связанном с войной, и это выходит на канале, где бесконечная пропаганда войны, ты на самом деле соучастник или нет? На мой взгляд, соучастник. Журналистика постепенно подменяется пиаром. Вот. И что самое интересное, что правда, она почему-то население начала восприниматься уже тогда, уже 10 лет назад, 12, 13, как какая-то клевета на нашу страну. Я не люблю, когда мне врут, но от правды я тоже устал, как писал и пел Цой еще 30 с лишним лет назад. Вот, собственно говоря, как с Ирой Славиной людям сложно принять правду, ту самую страшную и горькую правду о причинах ее поступка, так и с этой войной примерно то же самое. Журналистика, которая, например, да, обслуживает там власть, она по-любому ей нужна, чтобы просто там что-то, ну, освещать, там, доносить, там, говорить, это все будет. А вот именно будущая журналистика, как мы ее с вами понимаем, ну, я не знаю, мне кажется, это все очень скоро умрет. Если как бы само общество, у самого общества не будет как бы потребности в этом. Не думаю, что нижегородская журналистика чем-то отличается от другой региональной журналистики. В целом, да. Потом в нашем политическом режиме, очень централизованном, да, где гипертрофированная роль центра, в данном случае Москвы, где все сконцентрировано, то можно смотреть туда. А мы-то уж как-то тут у нас либо история Ирины Славиной, либо ничего. На самом деле, вот эти 30 лет тоже не прошли зря, потому что воспитали целое поколение других людей, наши дети, вся эта свободная молодежь, российская, питерская, которая сейчас там, не знаю, релоканты или там, не знаю, уезжают, приезжают, это не важно. У них просто, они не могут жить без свободы. Им тесно, им душно, когда их зовут в прошлое, им хочется в будущее.